Добрый день! Меня зовут Наталья. Я 15 лет работаю в сфере красоты. И сегодня я являюсь директором сети салонов красоты. Поэтому я точно знаю, что секрет каждой женщины – это красивая, сияющая здоровьем кожа. Ухаживая за своим телом, сегодня многие используют молочко или крем для тела. Я хочу задать вам один вопрос – вы действительно уверены, что белая эмоция, которую вы старательно втираете каждый день, утром и вечером, действительно полезна для вашего тела, или хотя бы безопасна для вас и вашего здоровья? Как отличить натуральное полезное молочко для вашего тела от небезопасного с химическим составом? Предлагаю вам прямо сейчас заглянуть внутрь вашего крема и разобраться. Готовы? Дело в том, что почти вся баночка вашего обычного молочка для тела это минеральное масло или пропиленгликоль, плюс вода, то есть синтетические масла химического происхождения. Это так называемые увлажнители, которые должны помочь сохранить влагу в вашей коже. 10% это эмульгатор, вещество, позволяющее соединить масло с водой и получить однородную кремообразную субстанцию. Активные вещества, экстракты трав, натуральные масла составляют до 10% в очень дорогом молочке для тела или даже меньше 1% в обычном, которое можно купить в любом масс-маркете. Пользуясь таким молочком, вы мгновенно увлажняете кожу и убираете эффект стянутости, который возникает часто после принятия душа кожа гладенькая и приятно пахнет тем, что нарисовано на яркой баночке. Проходит совсем немного времени, и вы опять сталкиваетесь с известными проблемами. Кожа становится сухой, появляется аллергическая сыпь, быстро стареет. Почему так происходит? Все очень просто. Дело в минеральном масле и пропиленгликоле, которые являются основой 95% кремов для тела. Что вы знаете об этих компонентах? Пропиленгликоль – это продукт нефтесинтеза. Его также используют при изготовлении антифризов, чернил, тормозной жидкости. Почитав аннотацию к антифризам и тормозной жидкости, мы найдем, что написано «При попадании на кожу обильно смыть водой». Вроде бы одно вещество, но на тормозной жидкости написано «Обильно промыть водой», а на креме для тела «Тщательно втирать». Пропиленгликоль даже в низких концентрациях является одним из основных аллергенов, раздражителей и причиной угрей. Проникая через кожу в организм, способен вызвать даже дистрофические изменения в почках и печени. Минеральное масло также получают из нефти. Его используют в косметике в качестве увлажнителя. Как же оно увлажняет? Вы нанесли его на кожу. По ощущениям вам кажется, что увлажнили, а на самом деле только нанесли пленку. Эффект называется окклюзия. Это все равно, что на руку надеть резиновую перчатку. И действительно, под пленкой собирается влага, но только это не увлажнение, а пот. Фактически вы достигли обратного эффекта, вытянули влагу и еще больше высушили свою кожу. Кроме того, под такой пленкой вы задерживаете не только воду, но и токсины, которые выделяются с потом через кожу. Под такой пленкой кожа не дышит, она становится нездоровой, легко высыхает, становится раздражительной и чувствительной. Техническое масло признано самой частой причиной прыщей и разных сыпей у женщин. Дорогие женщины, будьте мудры и осторожны, покупая такой крем для тела для своей семьи. Широко используемые так называемые увлажнители вызывают раздражение и преждевременное старение, а не омоложение кожи. Как же сегодня можно иметь здоровую молодую кожу и выбрать полезное молочко для тела? Об этом мы узнаем прямо сейчас. Для себя и своей семьи я выбрала молочко для тела White Mandarin, потому что оно не содержит пропиленгликоля, минеральных масел и других химических ингредиентов, способных нанести вред вам и вашему здоровью. Молочко для тела White Mandarin производится исключительно на основе натуральных компонентов растительного происхождения, поэтому эффективно и безопасно. Дружелюбные и безопасные натуральные ингредиенты обязательно понравятся вашей коже. Почти вся баночка молочка White Mandarin – это кремовая основа из натуральных масел и растительных экстрактов, масла ши, манго, таману, сезама, грейпфрукта, апельсина, лимонграсса, из виноградных косточек и рисовых отрубей, растительные экстракты шелфея, дикого колгана, шишек хмеля, проросших зерен овса, пшеницы, ячменя, кукурузы, а также протеины риса и шелка. Масла соединяются с водой и превращаются в однородную кремообразную субстанцию благодаря эмульгатору из оливкового масла. Используется пищевой консервант Аптифен, он сертифицирован Экосерт. Единственный консервант разрешенный для органической косметики. Давайте сравним с обычными кремами для тела. Какое молочко хотели бы вы нанести на свою кожу? Молочко 10%, которого полезно для вашей кожи, или молочко 100% которого приносит вашей коже здоровье и сохраняет молодость? Косметический бренд White Mandarin предлагает вам два молочка для тела. Серии ⁇ целебные травы и цитрус. Мне и моей семье нравятся оба потому что это умное средство, понимающее, что нужно для сохранения моего здоровья и моей молодости. Позвольте, я расскажу вам немного об их особенностях. Невероятно! Но используя молочко для тела, целебные травы, вы можете ухаживать за своей кожей эффективнее даже, чем сама Клеопатра. Каким образом? В настоящее время это возможно благодаря открытию суперполезного для всего организма пептидного комплекса, полученного из проросших зерен злаков. Для этого вам понадобится разобраться всего лишь в одном новом понятии – сшивка коллагена. Что это такое? Само слово говорит о чем-то крепко соединенном, как будто сшитом. Внешне это выглядит как морщина. Причем гораздо проще затормозить появление морщин, сшивок коллагена, чем потом убрать их. Именно пептиды из проросших зерен овса, пшеницы, кукурузы и ячменя, входящие в состав молочка целебные травы, способны предотвращать образование шива коллагена, то есть морщин. Также они обладают свойством помогать коже производить собственный коллаген, а значит глубина уже существующих морщин уменьшится, а кожа омолодится. Что же еще входит в состав молочка для тела целебные травы? Экстракты трав – лаванды, шалфея, шишек хмеля и дикого колгана – они содержат фитоэстрогены, которые полезны именно для женщин. Клетки кожи начинают работать активнее, вырабатывая собственный коллаген и эластин. Кожа обновляется быстрее, выглядит молодой, здоровой и красивой. Масло ши и масло таману имеют удивительное свойство проникать в самые глубинные слои кожи – эпидермис, дерму и гиподерму. Напитывает ее влагой, регенерирует, предотвращая увядание. Если вы посещаете бассейн, это молочко сохранит вашу кожу от пересыхания. Розовая вода окажет успокаивающее и очищающее действие, устранит микротравмы и солнечные ожоги. Поэтому молочко и целебные травы – это ваш надежный помощник после солнечных процедур. Масло виноградных косточек содержит более 100 активных компонентов микро – микро- и макроэлементы, протеин, витамины А, В, С, Е, ПП и другие. Помогает бороться со свободными радикалами и приостанавливать процесс старения клеток витаминизирует сухую кожу и считается самым лучшим средством для сохранения упругости и тонуса груди, живота и бедер. Эффективно при целлюлите и варикозе. При регулярном использовании молочко помогает коже очиститься от угревой сыпи, снимает воспаление и раздражение. Это молочко для тела прекрасно подходит и для ухода за руками, особенно после мытья посуды, делая их мягкими и бархатистыми. Молочко понравится вашим детям и станет прекрасным подарком вашему мужу. Используя его после бритья, он забудет, что такое воспаление и раздражение. А теперь о молочке серии «Цитрус». Молочко уникально своим составом. Оно содержит натуральные масла в сочетании с протеинами риса, шелка и водой лайма. Протеины риса и шелка активизируют синтез коллагена и эластина, устраняют дряблость кожи и придают эластичность, увлажняют и смягчают ее. Масло манго, сезама и рисовых косточек помогут вашей коже быть увлажненной при любой погоде, при воздействии солнца, ветра, холода и мороза. Эффективны для профилактики старения сухой, обезвоженной и увядающей кожи. Восстанавливается утраченная упругость, эластичность, бархатистость и мягкость. Обратите внимание, что в масле сезама содержится сезамок, Натуральное активное вещество, которое поглощает ультрафиолетовые солнечные лучи и защищает мою кожу от их воздействия. Эфирное масло грейпфрута, апельсина и лимонграсса – прекрасное трио, которое активно подтягивает кожу и предотвращает появление морщин и образование целлюлита, парясь с апельсиновой коркой. Мне очень нравится, что оба молочка для тела White Mandarin богаты натуральными эфирными маслами экстрактами и настойками целебных трав, которые питают, а значит продлевают молодость моей кожи. В то же время кожа дышит. Масла образуют на поверхности кожи защитную пленку, защищающую от неблагоприятных воздействий, перепада температур, ветра, ультрафиолета. Молочко для тела White Mandarin абсолютно натуральное, а значит безопасное, эффективное и полезное. Его можно использовать каждый день всей семьей, даже беременным женщинам и детям. Оно станет замечательным подарком для ваших родных и близких. Чтобы достичь максимального эффекта при уходе за кожей, рекомендую вам использовать молочко для тела вместе с гелем для душа White Mandarin. Почему я рекомендую вам именно эти гели для душа? Да, вы угадали потому что я сама ими пользуюсь, ведь они не содержат СЛС. Как известно, СЛС – это продукт переработки нефтехимии. СЛС моют машины на мойке. Даже тяжело въевшуюся грязь на двигателе разъедают СЛС, который является главным компонентом большинства гелей для душа. Проверьте свой. В народе бытует мнение, что до 30 лет человек красив той красотой, которая подарена ему Богом, а после 30-35 лет он получает то, что заслужил сам. White Mandarin создал натуральную, безопасную косметику, потому что заботится о вас и вашем здоровье. Я убедилась. Попробуйте и вы. Убедитесь в этом сами. Сделайте правильный выбор. Это залог вашего будущего. White Mandarin. Заботьтесь о своей красоте, вы заботитесь о своем здоровье.